Ты когда-нибудь замечал странную вещь? Проходит время, слова стираются, переписки исчезают, даже лица иногда путаются в памяти, но одно ощущение может жить внутри годами. Ощущение, что рядом с кем-то ты был настоящим, спокойным, теплым, живым. И чаще всего это ощущение рождается не из фраз, не из признаний и даже не из поцелуев. Оно рождается в тишине, в жестах, в том, как к тебе прикасаются, когда не пытаются ничего доказать. Иногда женщина сама не может объяснить, почему один мужчина проходит мимо ее жизни, а другой остается внутри нее надолго. Почему она может забыть комплименты, но помнить, как он однажды поправил ей воротник. Почему десятки сообщений не трогают, а одно короткое касание меняет что-то глубоко внутри. И вот здесь начинается настоящая психология любви. Не та, которую пишут в книгах, а та, которую чувствуют кожей. Любовь редко приходит шумно, чаще она подкрадывается тихо. Она начинается не с «я тебя люблю», а с момента, когда женщине вдруг становится спокойно рядом с тобой, когда ей не нужно играть роль, когда она может выдохнуть. И именно в такие моменты твои жесты начинают говорить громче любых слов. Есть мужчины, которые стараются впечатлить. Они говорят много, делают громко, стараются быть заметными. А есть другие. Они делают меньше, но точнее. И женщины чувствуют это сразу, потому что тело никогда не врет. Тело распознает заботу, уверенность и искренность быстрее, чем разум. Первый жест начинается почти незаметно. Это прикосновение, которое длится секунду, но остается в памяти надолго. Легкое касание лица, не как в кино, не демонстративно, а так, будто ты на мгновение задержался в этом мире именно ради нее. Может быть, ты убираешь прядь волос, которая мешает ей видеть. Может быть, твои пальцы случайно задержались у ее щеки, когда вы смеялись. В этот момент женщина чувствует не просто руку, она чувствует внимание, присутствие и уважение. Лицо — это территория доверия. Женщина не подпускает туда кого угодно. И если ты делаешь это спокойно, без спешки, без желания что-то взять, она считывает это мгновенно. Внутри нее что-то мягко сдвигается, как будто ты сказал «я вижу тебя». Не поверхностно, а по-настоящему. И это ощущение может согреть сильнее любого признания. Второй жест еще тише, но глубже. Это рука на нижней части спины, не удерживающая, не контролирующая, а направляющая. Представь, вы идете вместе, вокруг шум, люди, движения, и твоя рука словно говорит без слов «я здесь, я рядом, я проведу». Женщина чувствует это не как вторжение, а как опору. В мире, где ей часто приходится быть сильной, принимать решения, держать все под контролем, это ощущение невероятно ценно. Ей не нужно объяснять, почему ей вдруг стало спокойнее. Тело уже все поняло. Этот жест говорит о зрелости, о том, что рядом с тобой не страшно расслабиться. И именно в такие моменты зарождается глубокая привязанность. Третий жест — это прикосновение к руке. Но не сразу, не резкое переплетение пальцев, а почти случайное касание. Кончики пальцев встречаются на мгновение и расходятся, потом снова. Это создает напряжение, но не тревожное, а теплое, предвкушение. Женщина начинает чувствовать не сам жест, а ожидание следующего. В этом и есть магия. Ты не торопишь события, ты позволяешь эмоции созреть. И когда вы, наконец, беретесь за руки, это уже не просто контакт, это логичное продолжение внутреннего процесса, который ты начал раньше. Женщина чувствует, что все происходит естественно, и именно эта естественность делает момент особенным. Четвертый жест — это прикосновение к волосам, очень личное, очень доверительное. Волосы для женщины — не просто часть внешности, это ее уязвимость, ее красота, ее интимность. И когда ты касаешься их бережно, без спешки, без игры на публику, она ощущает заботу на глубинном уровне. Представь тихий вечер. Вы сидите рядом, может быть, смотрите фильм или просто молчите.
Твоя рука медленно скользит по ее волосам, не ради эффекта, а потому что тебе хорошо рядом. В этот момент женщина чувствует себя принятой. Ей не нужно ничего доказывать, она просто есть, и этого достаточно. 5-й жест — объятие, но не то, которое сжимает, а то, которое обволакивает. Когда ты обнимаешь ее так, что она чувствует границы твоего тела, но не чувствует давления. Это объятие не про страсть, оно про дом, про место, где можно быть собой. Иногда достаточно нескольких секунд такого объятия, чтобы женщина почувствовала связь сильнее, чем после долгих разговоров, потому что в нем есть тепло, устойчивость и тишина. А тишина рядом с правильным человеком — это редкий подарок. И, наконец, 6-й жест, самый простой и самый сложный одновременно. Это присутствие, настоящее, когда ты рядом не потому что должен, а потому что хочешь, когда ты слушаешь не для ответа, а для понимания, когда ты смотришь на нее не оценивая, а принимая. Иногда самый сильный жест — это отсутствие лишних действий. Это момент, когда ты просто сидишь рядом, и она чувствует, что ей не нужно быть другой, что рядом с тобой можно быть живой, настоящей, уставшей, смешной, молчаливой. И именно в такие моменты женщина влюбляется по-настоящему. Потому что любовь — это не фейерверк, это тепло, которое остается, когда все остальное стихает. Это чувство, что тебя видят, слышат, чувствуют. И если твои жесты искренни, если в них нет игры и манипуляции, женщина обязательно это почувствует. Она может не сказать об этом сразу, может даже сопротивляться, но однажды, оставаясь наедине с собой, она поймет, что думает о тебе не из-за слов, а из-за ощущений, из-за того, как рядом с тобой она стала собой. И если ты хочешь быть тем мужчиной, которого не забывают, начни не с фраз, начни с тишины, с внимания, с простых теплых жестов, в которых нет спешки, потому что именно они остаются в сердце дольше всего.